В эти минуты презентация проекта «Цифровая партия» проходит далеко за пределами нашего города, именно города Москва. Актуальный общественный проект уже объединил молодежь города Тольятти, если кто это Самарская область. С нами вот в эту секунду я ведь должен вернуться на прямой связи как раз Тольятти. Так, не так. Привет, Москва! У -у -у -у! Родина купитой на территории города Ядер в куровую партию. Здесь сейчас мои самые активные пользователи интернета нашего города. Мы хотим и готовы объединить свои усилия для создания собственного будущего в соответствии с основными тенденциями современной науки и технологий. Мы хотим участвовать в жизни нашей страны и менять ее будущее к лучшему. Не фига, что продать население которых не превышает миллионы человек, не оснащены качественной интернет-связью, а уж тем более беспроводным доступом к интернету. Мы готовы оставить интересы малых городов в этом направлении. И, как следствие, мы выступаем за идею создания электронного правительства. Мы за налаживание оперативного канала связи между населением и государственными структурами России. И каждый студент может позволить себе работать над качеством своего образования в нашем городе. Ведь до этого ему необходимо ехать в большой город. А это грозит утечка молодых полиционных правил нашего города. Мы хотим жить в родном городе и развивать его. Мы — это партию! партия! Спасибо огромное, ребята, вы тоже убежали. Вот так вот Тольятти был у нас на... Кто был в этом городе? Прекрасные ложки. Вообще чаще нужно бывать на Волге. Давайте перейдем чуть дальше, чуть туда, севернее. Мы перетекаем уже в северную столицу, и она тоже у нас э, на связи. Все внимание на экран. Ребята, Питер, где вы? Дай, я ребят. думаю, интернет должен опасаться. Вот, я рад вот. я... что у нас в стране Назовем правое будущее, вскоре мы будем отчитываться электронными деньгами, вскоре у нас будут один электронный мир, да, И даже голосовать мы скоро будем на выбор, и через интернет Здравствуйте. Вот ещё один. Вот, давайте вот, а, вот, опера, бумаг, и панильная бумага. И цена ребята, это 70. И надо начинать. Всё, готово. Я, в Москве, очень хорошие ребята, 25 человек, топ-блогеров, которые имеют очень большие, большие количество людей, у всех подписчиков в интернете, вконтакте, в твиттере, в Вот, И они решили сделать так, что вот, у нас есть подписчики, и что мы с ними можем делать? ну зарабатывать на рекламе, а что? Они подумали, а давайте мы будем этих людей собирать и покажем на нашему правительству, что мы крутые, что мы можем э делать э э классное движение, классная организация. Спасибо, ребята из Питера, сейчас они точно нас услышали. Поблагодарим, хотя в Петербург, уверяю, то есть. Что... С точки зрения звука они точно нас услышат, да, их там не особо сейчас было немного, но все-таки все самое главное действие происходит здесь, разворачивается у нас в городе. Если я не ошибаюсь, смотрите, у меня Рязань уже. уже. Предлагаю переместиться в город Рязань, может быть ездить здесь рязанчане? Есть, это прям передняя ряды. Рязань, Рязань. Привет, Москва. Привет. Привет. я Иван. Сегодня здесь собрались самые активные участники Рязанского интернет-залова. Специалисты IT, студенты, ведущие гражданские вузы. Вероятно, не ожидает презентация проекта «Центральная партия» и интересные лекции на тему «Инновации». Это презентация проекта «Магазин будущего», который готовит один из разработчиков синхронии с IT и Диван Васик, расскажет о новой идее и о своем участии в выставке «Роснана Экспорт», а также в выступление представителей комитета «Центральная партия» в реализации области и СССР о необходимости развития и технологии технологий в социальном Дальше работаем на площадке. Это не гранди, не просто, а для каждой желающей можно нарисовать на щеке фирму, фирму логотипа цифровой партии. А для участников встречи с мастерством показывают люди, в ее емкостью с будинга. спасибо огромное. И занято всего лишь 180 километров туда, на куда-то юг, на юго-восток, там всегда хороший на самом деле город. Друзья мои, предложение о создании своего отделения цифровой партии приходит из регионов реально постоянно. Сейчас, давайте я немного еще буду для англоязычных наших коррек. We are getting a lot of messages about taking your original team of digital party from different cities every time. Команда ЦПРФ приглашает объединиться под флагом инновационного будущего всю Россию. Вместе шаг в цифровое будущее нашей страны мы сделаем реально быстрее. And we invite all Russia people to unite under the idea of future of Russia. We can do it only all together. И перед тем, как мы сможем немного отдохнуть вместе с вами, это все нужно бы, я бы хотел обратить ваше внимание на одну из важных э, частей нашего мероприятия, это процедуру голосования два месяца назад на сайте 3 www.digitalparty.ru мы открыли сбор заявок в виде писем, в которых вы могли написать нам перспективных направлениях цифрового пространства России, которые вы считаете обязательно должны быть включены в программу цифровой партии. И вот какие идеи прислали нам пользователи. Two months ago we opened the application process on our official website. Everyone had the opportunity to send a later with the ideas about the most needed and important directions. And here our proposal we got this way. Артем Колесников считает необходимым активно развивать биотехнологии в медицине. Артём Калистикан thinks it's really needed to develop biotechnologies in the medical area. От Артура Захарянца поступило предложение вплотную заняться направлением цифрового образования в России. From sorry, from Artyom Zakharyan we've got a proposal about digital education in Russia. Модернизировать отечественные инновационные технологии предлагает Евгений Козлов, уже выступающий здесь, на этой сцене. Евгений Козлов предлагает to modernize ваши innovative technologies. Сергей Бушма прислал письмо с предложением наладить систему интеллектуального перевода с помощью технологий. Сергей Бушма sent us an idea about using technologies in intellectual translation system. От Артема Шургальского пришла идея внедрять цифровые технологии в структуры власти. Артем Шургальский, 7 IDO Introducing Digital Technologies in the Government Structure. Вести единый электронный документ предлагает Александр Заборовский. Unified Electronic Document in the Proposal of Александр Заборовский. Алексей Филонов считает необходимым сделать интернет бизнес-средой и создавать рабочие места в интернете. Алексей Филонов предлагает use internet like a business environment. Перевести медиа в цифровое пространство предлагает Николай Сидоркин. To develop media in digital area. Idea by Николай Сидоркин разработать систему цифровой безопасности государства идея Александра Нечитаева Александра Нечитаева просить to develop a system of state security Сделать социальные сети площадкой для личной популяризации каждого пользователя организации первенства в соцсетях хочет Александр Зимарин. Дарья Кмелева считает, что необходимо наладить систему цифрового дистанционного обучения. Use social networks for the proposal popularization was Alexander Zimarin. Дарья is talking about remote digital education немножечко сейчас обращусь к вам. Вы здесь еще, коллеги? Спасибо всем, кто еще слушает внимательно. Далее, предложение от Валерии Поляковой. Цифровое телевидение радио Бесса. Голосовать не выходя из дома предлагает Андрей Горбунов. А Максим Белый за электронную демократию в России. Proposal from Valeria Polikova, Digital Television, Radio and the Press. Whereby internet is an idea of Andrei